основной вопрос – это что происходит в Тормотовске, в Артемовске, какое здесь к вам отношение? И ну, вот реально, какой главный месседж, который должны услышать от батальона Донбасса? Значит, что происходит в Артемовске? В отличие от того мнения, которое бытует сейчас в обществе, отсюда сепаратисты, как они считают, ушли ненадолго. Те же самые люди, которые вчера ходили с флагами ДНР, которые в том числе платили деньги сепаратистам, которые их кормили, которые поставляли туда солдат, они ходят, улыбаются, они, как вот в суде, выносят решение именем Украины. Но они все здесь, они никуда не делись. И ночные обстрелы, приезда сюда с оружием, это все их рук дело. И если сейчас это все законсервируется, я об этом чуть позже скажу пару слов, то мы получим здесь ситуацию еще худшую, чем в Украине до Майдана. А что здесь происходило? Ну, десятилетиями здесь мафиозно-коррумпированные кланы высасывали все соки экономические и духовные из народа. Предприниматель мог потерять бизнес, человек мог потерять работу, просто за то, что сказал бы не то. Воровался бюджет, воровались деньги, неугодные устранялись. До сих пор ходит легенда о том, сколько здесь похоронено на заводах, где обрабатывают кислотой, сколько там похоронено людей сейчас. И в далекие 90-е, и уже в 2000-е. А после победы Майдана, вернее после победы в первом сражении, я это так называю, здесь было трехмесячный информационный вакуум. Были отключены украинские каналы. Власть не действовала решительно. И мафиозно-коррумпированный план решил взять реванш. Он настроил людей, а их большинство это люди зависимые, и в том числе в информационном плане от них. Он настроил людей по мифических бандеровцев, политмифического правого сектора. Почему политмифического? Потому что те, которых я знаю, отличаются от тех, кого рисуют в этих всех ужастиках. И люди, фактически, большинство, они зазомбированы, они питаются страшными сказками об армии, где э, стреляют мирных граждан, где насилуют женщин, где торгуют органами и забирают насильно детей в армию. Об а хиевской хунте, хотя настоящий враг, он ходит вот здесь, независимо от того, с флагом Украины или флагом ДНР. И сейчас очень серьезная работа предстоит. Во-первых, по нейтрализации этих негодяев, которые до сих пор многие на своих постах. Во-вторых, по работе, которую должны вести не только государство, но и все жители Украины в соцсетях, информационно, волонтерски. Нужно объяснять, рассказывать, нужно дезомбировать людей. Не буду брать большинство людей сейчас против Украины здесь. Но это неестественное состояние. До февраля мало кто об этом говорил. Их просто так настроили. И все зависит от позиции государства. Сделает ли она ставку на тех же послушных негодяев и вмонтирует это в систему воровства денег, либо будет иметь волю на чистку, тогда будет лучше. Если нет, все это законсервируется. А курсную мысль хочется передать людям. Дело не в войне. Дело не в войне сепаратизмом. Это все приходящее, это временно. Дело не в войне России, это тоже закончится. Дело в том, что на Майдане мы не победили. Это было только первое сражение и... Только от нас зависит, будет ли второе и третье. Это все логическое продолжение. И все зависит от нас. И от тех, кто в погонах, и от тех, кто на гражданке.